Сейчас можно еще выгодно приобрести вот такой мармелад, который я рекомендую вам иметь дома под рукой в аптечке, потому что он на основе прополиса с соком пихты. Обладает антибактериальным, антисептическим действием, очень быстренько помогает при воспалении горла, першении, кашле, каких-то симптомов, вызванных простудными заболеваниями. И ПАМ 900 респираторный на основе маточного молочка и прополиса. Ну и вот такой мармелад релакс, который содержит компонент, способствующий нормализации нервной системы. Приобретайте выгодно.